Всем доброе утро. Я, значит, продолжаю сборку своего полуавтомата, который я выкладывал, как делал катушкодержатель. Значит, вот блок управления на микропроцессоре. Здесь индикаторы, там регуляторы. Это от него блок питания, который идет по схеме. 21 вольт 12 на управление двигателями и мозгами. Это дополнительный блок питания от компьютерного. Мне нужно было 12 вольт дополнительный с большим датчик тока. Вот я его поставил. Значит, сейчас я вам покажу, как он работает. Сейчас мне тут временные провода. Оп, лампочка зажглась, моргнулась. Это блок питания, значит, исправный. Термодатчиков нет, он показывает 0 градусов. Я к ним подключил. Значит, он сейчас в режиме миг-маг. Показывает напряжение. Это индикатор, просто циферки, которые показывают скорость по подаче проволоки. Чтобы тут шкалу не рисовать, я поставил вот такой. Значит, это режим миг-маг. Это регулировка на напряжение. Вот показывает напряжение. Это режим ТИГ. Тут у меня очень яркий синий светодиод. Горят синий и красный. Это вот точка показывает, что это режим ТИГ. Регулировка 30 ампер будет. Это все будет привязываться к силовому блоку через балласт, все, надстройка. И вот через программу. Вот, это ТИГ режим, это режим ММА, ручная дуговая. Уже регулировка от 30 и до 184. Потому что он будет питаться 220 вольт от сети, и больше, я думаю, здесь и не нужно такой ток. Ну, как-то так. Вот это ТИГ, это кнопка программирования, но здесь нужно все будет подключить, все привязать. Вот. Это регулировка подачи проволоки. Все работает, все щелкает. Сейчас я вот вам продемонстрирую. Тут замкнул контакты на кнопку. Включается два реле, газ и подача проволоки. Сперва отключается подача проволоки, потом газ. Вот видите, в конце два щелчка. То есть включилась проволока, включился газ. Значит, время задержки газа программно установлено в прошивке. Там буквально миллисекунды или секунды с чем-то. Можно перепрошить. Здесь есть вот выводы. Сюда подключается программатор и перепрошивается другая прошивка. Вот как-то так. Вот он катушкодержатель, который делал. Все. Это такое короткое видео. Буду продолжать собирать дальше. Отключаем. Все. Всем спасибо.